американский яблочный пирог. 220 грамм муки, 30 грамм сахара, 130 грамм сливочного масла. Замешиваем это все в крошку. В момент замеса добавляем 30 мл воды, ваниль и убираем это все в холодильник на 30 минут. Очищаем 6 небольших яблок. Яблоки добавляем сахара 30 грамм, 20 грамм корицы, 7 грамм лимонный цедр, 5 грамм ванилина, 30 мл сока лимона. Если яблоки сильно сочные, добавьте 15 грамм крахмала. Не обязательно. Смажьте форму сливочным маслом, выложите аккуратно тесто, яблоки, накройте еще одним слоем теста и придайте форму. Я сделал вот как-то вот так. В разогретую духовку 220 на 30 минут.